yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same. Привет, песеры, с вами Морж. К сожалению, в eFootball у нас ничего интересного не происходит, но слава богу, происходит в реальном мире. В воскресенье 6 числа ждет нас лондонское дерби, будут выяснять, какого цвета Лондон, красный или синий. Ну а я с удовольствием вам представлю матч, сыгранный, естественно, в онлайне, Челси против Арсенала с составами, само собой, который сейчас есть и у одной, и у второй команды. Надеюсь, вам это все дело понравится, я это все дело прокомментирую. Конечно же, буду ждать само дерби. Арсенал идет великолепно, вы знаете, я болельщик Арсенала. Вот. Ну а в комментариях можете пованговать, как в реальной жизни пройдет этот матч, с каким счетом закончится и кто окажется победителем. Челси начинает с центра поля, передача на Стерлинга, и он подключает Чилвелла по левому флангу. Не получается у Чилвелла совладать с мячом, мяч выносится в аут. Да, хотелось сказать, у Арсенала сейчас 31 очко, 13-й тур у нас будет, это как раз Арсенал-Челси. Челси же идет на 6-м месте с 21 очком. Арсенал у нас на 1-м. При этом, да, старт у Арсенала просто прекрасный в этой АПЛ-очке. Надеюсь, так будет и дальше. Ошибка. Маунт сбрасывает на Стерлинга. Стерлинг пробивает в касание, но Рэмсдейл здесь на месте и мяч отбивает. Хороший момент уже был у Челси. Можно было открывать счет после ошибки игроков Арсенала. Джорджиньо будет подавать угловой слева. Решает он разыграть коротко. Передача на Стерлинга, и Стерлинг вешает штрафную. Маунт пробивает головой, но удар не опасный. Мяч идет над воротами Рэмсдейла, который и будет вводить мяч в игру и стараться организовать атаку Арсенала от своих ворот. Передача на центрального защитника. Он сразу же подключает по правому флангу Томияши. Передача на Саку. Сака аккуратненько пяточкой на Эдегора. Смит-Роу отдает на Джезуса, и Джезус начинает забег. Мартинелли пытался дать на Джезуса, но попадает в игрока Челси, и атака, собственно, захлебывается. Посмотрим, как Челси будет пользоваться своей атакой. Передача на Стерлинга. Стерлинг начинает забег. Стерлинг быстрый, и здесь можно, конечно, решать самому. Нет, не получается у него отдать передачи. Томияши мяч у него забирает, и, собственно, мяч пока что еще остается у Челси. С передачей не получилось. Передача на Стерлинга пытается пробить, но защитник становится на пути к мячу. Подключение Чилвелла. Чилвелл на Стерлинга, и Чилвелл подает. Абамеянг вообще даже почему-то не выпрыгивает на этот верховой мяч, а здесь мог, конечно, замыкать. Расстояние до ворот было минимальным. Удар Абамеянга попадает в штангу. В штангу попадает. Здесь не пойми, что творит Стерлинг. Абамеянг выдирает мяч. Удар, и Рэмсдейл становится на пути к мячу. Да, очень-очень опасная атака от Челси тут. И у Стерлинга не получилось, и как у Абамеянга не получилось забить с вот такой вот дистанции. Попал прямо в грудь Рэмсдейлу и не попал в ворота, к сожалению. Мог сейчас Челси открывать счет, но, как вы видите, слегка не повезло. Передача идет на Стерлинга. Ну, конечно, Стерлинг хреново играет головой. Здесь особых шансов и не было. Арсенал мяч выносит, и мяч оказывается у футболистов Челси. Канте отдает на Стерлинга. Стерлинг отдает на Джорджиньо, и Джорджиньо подключает Хаверца. Удается у Хаверца отдать передачу. Кулибали тут у нас оказывается практически возле штрафной противника. Пытался пробить, но удар не получился, и до ворот он не доходит. Так, Стерлинг подхватывает мяч, Челси поджимает, Хаверс отлично отдает на Абамеянга, но Рэмсдейл снова на месте. Да, такая хорошая 10-минуточка от Челси получается, много опасных моментов, но мяч, к сожалению, в ворота идти на отрез отказывается. Джезус отдает на Саку, Сака аккуратненько пытался обыграть Чилвелла, но Чилвелла этим не проведешь. Тем не менее, ошибается Челси в передаче, Эдегор отдает на Смита, тот отдает на Джезуса, аккуратненько пяточкой, и Джезус практически выскакивал на кепу. Хорошо сыграла защита, оттеснил корпусом, не дал Джезусу прорваться. Это, конечно, могло быть опасно. Стерлинг здесь будет стараться побороться за верховой мяч, хотя что ему это даст с его-то ростом и игрой головой. Передача на Джезуса. Ой-ой-ой-ой-ой, исходу Джезус забивает на 34-й минуте, Арсенал открывает счет. Вот так, Челси жали, давили, Гандикап сыграл свою роль, и посмотрите, Джезус мало того, что выскочил из-за спины Тиаго Силвы, еще и в касание, что называется, пробил, не обрабатывая мяч, не останавливаясь, вбивает мяч в ворота Кепы.
На 34-й минуте Арсенал выходит вперед, и Челси, конечно же, нужно будет отыгрываться. Но пока атака не удается, мяч снова у Арсенала. Мартинелли отдает на Джезуса. Эдегор, конечно же, мяч догонит здесь, и у него достаточно много свободного пространства. Кулибали становится на пути к мячу. Передача на Канте. Дальше у нас Маунт. Абамеянг будет подключать Хаверца, и Хаверц не справляется здесь с обработкой мяча. Зинченко мяч у него забирает, и снова Арсенал будет начинать свою атаку. Нет, срезка. Маунт в центре поля, но тоже с передачей у него все не слишком хорошо получается. Мяч возвращается к Арсеналу. Джезус отдает на Смит-Роуа. Снова на Джезуса. Удар издалека, но для Кепы это не составляет никаких проблем. Тем временем у нас первый тайм заканчивается. Аспи отдает на Джорджиньо. Сразу же передача на Хаверца. Он смотрит, кому отдать. В центре есть Абамеянг. Абамеянг отдает на Маунта, но нет, Эдегор здесь становится на пути к мячу. Абамеянг не совсем удобно отдавал. И сам был не в слишком правильной, хорошей позиции, чтобы этот пас прошел нормально. Тем временем контратака от Арсенала. Сака на правом фланге, идет передача. Джезус не справляется здесь с ударом головой, и звучит свисток об окончании первого тайма. Итак, 3-2 по ударам у Арсенала, 7-4 по Челси, но, как вы видите, да, и, в принципе, я думаю, здесь мало кто с этим будет спорить, пока что удача на стороне Арсенала. У Челси было достаточно много хороших, великолепных моментов, но мяч в ворота идти отказывался. А Арсенал, вот что называется, Джезус выскочил, Джезус забил, и 1-0 у нас горит на табло. Стерлинг отдает передачу на Хаверца, но передача, к сожалению, не доходит. Снова в Арсенал в атаке, передача на Джезуса. Джезус пытался разыграть здесь стеночку, Кулибали становится на пути к мячу и длинным пасом находит Хаверца на правом фланге, у которого передача не получается, и мяч до Абамеянга, к сожалению, не доходит. Салиба отдает на Смите. Эдегор, Мартинелли, куда будет дальше идти мяч? Джезус тут пытается сделать ошеломительный заброс, но, по-моему, Зинченко, да, в принципе, догонял бы, но не получается у него верховая передача, и мяч выходит за пределы поля. Кепа будет вводить мяч в игру. Давайте же смотреть, что Челси сможет противопоставить Арсеналу во втором тайме. Маунт отдает головой на Хаверца. Хаверц аккуратненько пяточкой на Джорджиньо, но Джорджиньо не может пройти полузащиту Арсенала. Так, Тиаго Силва, нет, не будет здесь первый на мяче. Вроде был Маунт первый на мяче. Тем не менее, футболисты Арсенала мяч выцарапывают для своей команды. Много брака в центре поля, много хаоса в центре поля. И мяч все еще у Арсенала. Джезус, хорошая передача. Блин, такое ощущение, что у Джезуса пас где-то в районе 95 спиной. Так неплохо отдавать, это надо уметь. А ведь пас у него далеко. Далеко даже не 80. Зинченко ошибается, но мяч все еще у Арсенала. Передача на Мартинелли, но Джорджиньо становится на пути к мячу и перехватывает его. Аспи отдает на правый фланг на Хаверца. Снова Аспи. Подключение в центре Джорджиньо. И ошибка в простейшей передаче. Буквально передача на 5 метров. Абамеянг с ней не справился. Мяч потерян, и Арсенал снова будет выстраивать свою атаку. Несмотря на попадание в игрока Арсенала, вроде пас был запорот, мяч все еще оставался у Арсенала. Хорошо, что Чилвелл сыграл надежно и вернул мяч для Челси. К сожалению, контратаки не получается. У нас уже 69-я минута на табло. Конечно, минуты 3 арбитр добавит, но пока что особо опасных моментов во втором тайме ни от Челси, ни от Арсенала не видно. Абамеянг хорошо подключает Хаверца, с ним Зинченко борется, Хаверц проскакивает. Передача на дальнюю штангу, и Рамсдейл перехватывает этот мяч, а Абамеянг, к сожалению, не смог пробить сходу, затупил и не смог впихнуть мяч в пустые ворота. Да, вот, в принципе, неплохой момент у Челси, можно было отыгрываться, но тут и Рамсдейл хорошо сыграл, изменив траекторию мяча рукой, и Абамеянг сыграл плохо, не запихнув мяч в пустые ворота. Канте борется с полузащитой Арсенала, но и выигрывает. И выигрывает эту дуэль. Один Канте против всей полузащиты Арсенала, и победа. Маунт пытался хорошо отдать на Абамеянга, но Абамеянг уже уставший, наверное, бы не смог он хорошо бы убежать. Вот здесь вот пытается, но центральные защитники настороже и удерживают нашего товарища, который тоже когда-то играл за Арсенал, и за Арсенал играл хорошо. А вот за Барселону не очень, ну, Челси, теперь Челси. Ладно, Маунт, передача на Абамеянга. Абамеянг, есть время развернуться, подключает Хаверца, все уже уставшие, конечно же, и здесь Зинченко спокойно обжирает Хаверца, не успел он ничего сделать. Тем не менее, мяч все еще у Челси, передача на Хаверца, снова на Аспи, снова пас на Хаверца, пытается он как-то проскочить, пытается корпусом, прикрывая мяч, выйти на позицию
позицию для передачи, но, к сожалению, у него это не получается. Арсенал, Зинченко отдает на Мартинелли. У кого здесь мяч останется? Нет, все же мяч все еще у Арсенала. Не получается у футболистов Челси перехватить. И 90-я минута у нас уже на табло. Вообще ничего арбитр не добавляет, и звучит финальный свисток. Ну что ж, вот такой вот матч получился с большим количеством борьбы в центре поля. Не таким уж большим количеством ударов, хотя и у Челси были моменты, и у Арсенала были моменты. Арсенал в этом варианте оказался чуть более везучим. 7-4 по ударам у Челси, 3-2 по ударам у Арсенала. Челси старались, Арсенал старались, но везение было на стороне канониров. Надеюсь, оно будет на стороне канониров и 6 числа. Арсенал идет замечательно в английской премьер-лиге. Я болельщик Арсенала, и, конечно же, я желаю им победы. Надеюсь, вам понравилось слушать меня, смотреть матч. Я думаю, в ближайшее время я выложу еще матч Ливерпуль-Тоттенхэм. Я думаю, он тоже будет вполне себе интересен. Естественно, полными составами, потому что так веселее. Ну, в комментариях можешь написать свое вангование по поводу того, как лондонское дерби пройдет у нас в реальной жизни. С удовольствием почитаю. А на этом буду прощаться, ребят. Как всегда, Морж, как всегда, пока-пока.